Обращаться к Светлане Николаевне, проведите сессию и спросите, хорошо, допустим, вот человек, начальник из района, попросил нас передать деньги, наши деньги, с нашего бюджета. Причем с бюджета не с бюджета дополнительного, то есть то, что было с продажей имущества. И просит рассмотреть это на сессии. Действия Светланы Николаевны какие должны были быть? Сейчас я тут бумагу. О. Она должна была теперь этот вопрос вынести на сессию, повестку дня повестить всему населению, сказать, шановные гр громадяне, уважаемая громада, нас район попросил передать 50 тысяч с продажи школы на нужды района. Сначала спросили бы у людей, вы согласны? У нас все вопросы решены, нам ничего не надо. Может быть, вот, до бабе Маня там крышу починить, может инвалиду что-то выделить, может лампочку вкрутить, может трансформатор или этот клуб. Мы бы подумали, сказали бы, у нас денег много, у нас все решено, нам ничего не надо. Забирайте району 50 тысяч, пускай покупают автобус. А то, потом на нашу школьную автобус, знаете, 1 сентября автобус сколько там начал работать, солярки не было. И, и, в какой форме это происходит? Ну, подойдет вот ее Да, даже, на каком основании она даже будет обработать это самое, если ценный документ, даже печати никакой нет. Так это а, а потому что, что это большая просто, просто, просто просьба, это открытка, это письмо. Так да я о чем говорю, это просьба, это. это... Нет, но мама... она должна была эту просьбу допустим до миссинг до нашего развития. собрать собрать. она видит, она должна была, да, это зафиксировать. А она что была хлеботождество по факту. Зачем ездить, <свистит> сказали? У нас гора своих вопросов. Мы пока это не подрешаем какой там бюджетный вот этот фонд развития. У нас тут Организационные вопросы обеспечения стоят. И это важнее для нашего села. Все это правильно. все, да. Вот это... подожди, зимой даже в этом медпункте топать нечем. Это я уверена. Даже медпункт, дело, уже не бывает медпункт. Ну правильно, хотя медпункт закрыли вообще. Ну шахтер закрыли, да. очень Шахтер закрыли. Да, так вы смотрите просто, как это происходит. Ой, смотрите, по числу. 12, 13 июля приходит письмо от Белоконова. 12 июля 2013 года. Светлана Николаевна, прошу передать деньги. 15 июля она проводит распоряжение. 15 июля она проводит распоряжение, где она пишет. Э, про скликание, заседание сессии Президентской сельской рады 6-го скликания. Керуючись пунктом 9, кстати, Валера, керуючись пунктом 9, 40, в статьи, э, 40 э, статьи, 46 закона Украины про Министерство Советового до то 27, которую я вам показывал, про проведение сессии. 27 регламенту работы Президентской сельской рады 6-го скликания затверждено э, э, решение Президентского сельского совета 12-11-2010 -го, -го, -го года. Первое. и заседание сессии Президентской сельской рады 6-го 18 июля. То есть она означает дату проведения сессии 18 июля. В 10 часов в помещении сельской рады. Второе. На розгляд сессии вы вынесли наступные питания. Та затвердите доповедачись. Про, про виконання бюджету сільської ради за 6, 6 місяців 2013 року. Перший вопрос. Второй вопрос. Про внесення змін до рішення президентской сільської ради про бюджет сільської ради на 2013 год. Третій вопрос. Про надання згоди на проведення процедуры щодо прийняття на баланс сільської рады приміщення Майданского дому. Все. И, и, и четвертый вопрос. Ризное, все інше. А где вопрос, подождите. передачи денег. Первый вопрос. У. Отчет по бюджету. Нет, Второй вопрос. Про размены до бюджета. Ризны. Да. да, да это третий вопрос о передаче клуба. А вот этого, о чем, собственно, он и просил. Как раз с клыкой этой сессии о передаче Его даже нет в повестке дня. И вот как раз таки вот эти предварительные пункты повестки дня должны были узнать люди. Ага, люди знают, что там 18 числа будет сессия. С такими-то вопросами о передаче клуба, о отчете бюджета, и люди бы узнали. Но вы даже ставите, не ставите же на вопросы 50, извините меня, 50 тысяч, мы сейчас будем передавать? Вы их даже не ставите в повестку дня, и люди не могут узнать об этом, чтобы отразить мнение. Но более того, даже если вы создали такое распоряжение 15 июля, о проведении сессии 18, а там дается 10 дней, а сессии должны знать за 10 дней, но в исключительных случаях за один день. Но извините меня, а какой тут, какая тут война, какой пожар? Ладно там, ладно, там эпидемия или что-то, исключительно. Или там кто-то умер, надо там собраться, там э, депутатов что-то. Ну, очередную не... машину надо было купить. Была. Так понимаете, то есть, первое, и тут же Светлана Николаевна указывает, пункт 9, статьи 46 закону, где четко написано, как проводится сессия у местных советов. За 10 дней оповещение, полное информирование населения, указание даты проведения сессии, и только тогда уже депутаты собираются. Повестку дня должны были знать все. И если вы ставите основные вопросы, а для нас это основной вопрос, 50 тысяч передать бюджета по письму Белогонова, а вы не поставили ни в повестку дня, ни оповестили население, но при этом депутаты собираются 18 июля тайно, это мы узнали, нам, э, нас информировали и мы приехали туда. Потому что мы общались с депутатами, депутаты предупредили, не буду называть фамилию депутата, чтобы это не, не на камеру. Но есть те, те депутаты, которые сотрудничают, и они говорят, что будет проводиться сессия. И мы приехали туда вот своим активом, и мы увидели, как сессия проходит. Так вот, на момент проведения сессии, нигде мы проезжали по селу, не было ни одного объявления, что там проводится сессия с какой-то повесткой дня. И мало того, я хочу это как бы лично вам просто сказать, что на самом деле, на момент проведения сессии, вот этого распоряжения на сфере да, вот его не было. не было. Я его высмотрела спустя уже где-то месяц. Я... Вот здесь даже есть дырочка, оно было приколото именно туда. Слава Николаевна нам по ошибке дала именно эту неотселенную бумажку. Вот, то есть оно появилось, и тогда уже мы начали от нее требовать, что как же вы это проводите, как же вы извещаете? И только христианист оно появилось, понимаете? Так вот, на самом деле мы сейчас говорим о очень серьезных вещах. Фактически идет подмена понятия законности. Народ отстранен от реагирования в работе с депутатами. И народ не может влиять на собственные вопросы. Тем более, столь ключевых вопросов, когда передача таких больших денег куда-то там в бюджет. Пускай даже в бюджет района, но это наши деньги. Проведите это законно, тогда да, это будет законно. Но если вы провели это вот в таком режиме... Поэтому э, мы сейчас будем инициировать отзыв данном решения. Мы наблюдаем здесь целый ряд нарушений. Что эта сессия проводилась без оповещения населения, что сессия проведена была с задержкой документации оповещения и я хочу подать заявление в прокуратуру о том чтобы был рассмотрен этот документ на самом деле для тех кто умеет пользоваться компьютером является не секретом что любой документ он остается в электронном виде и в электронном виде можно проверить когда он был создан то есть если взять этот файл и от открыть его в компьютере то можно посмотреть когда он создан я уверен что этот документ печатался не 15 июля он был создан уже, может быть, там 20-го, 25-го. И если прокуратура в это внедрится, то они смогут проверить, что на самом деле все эти документы были созданы уже по... все документы, наверное, после 20-го года было с задержкой. Я еще хочу к тему как раз вот этих проверок, которые нужно осуществлять, вернуться к свидетельству о государственной регистрации. Смотрите, здесь еще интересный момент. Место знаходчения особы. Особы. Ну, особы. Ну, каждому же понятно, это личность. Да? Соответственно, место нахождения Светлана Николаевна Каткивенника. Вот она находится, село Прелестное, улица Гагарина, будинок 1. Ей наша громада, значит, должна была передать этот будинок в право, ну, как бы, типа, в пользование, по договору какому-то, чтобы она там могла находиться. Ну, правильно? Ну, раз Давай. ее не избирали, Всем мнением всей громады, соответственно, как-то это все должно быть документально оформлено. Хорошо, но ну, это не самый принципиальный вопрос, но он есть. Дальше. Место проведения державной регистрации Славянская районная державная администрация Ленинской области. Славянск. Все, просто он ее зарегистрировал. Хорошо. Дата проведения 21.05.97 года. То есть здесь они имеют в виду, что они зарегистрировали Пролоснянскую э, сельскую раду но я в юридичную особу. А эти особы начали меняться. То был Шевченко, такая же точная особа, теперь стала Светлана Николаевна. То есть как-то это все тоже очень так интересно звучит. Но самое интересное, что, смотрите, представа, замены свидетельства про державную регистрацию. И какая представа? Указана причина. Втрата свидетельства про державную регистрацию юридичной особы. То есть у них... В, в, в сельской ради, были, оказывается, утеряны документы, вероятно, которые были связаны с Шевченко. Но здесь есть большое но. Эти документы Геннадий держал в руках. Вот такое же точное свидетельство на Шевченко по ошибке дали в руки. Когда мы, мы его вернули почему-то, она говорит, это эти документы, и она пошла... Да, мы же хотели увидеть документы на начали она говорит, да нет, это было вот это, но есть там документы в там. Мы нам держали было бы в руках, раз. а у них указано в ну, Так что нет, это за халатность по втрате и, и нет, потом еще ничего. заведомая вот такая ложь. Понимаете, что происходит? Вот, дальше, и еще возвращаюсь все-таки к ведам, э, что виды деятельности. КВЭД за 2010 год указан. Номер КВЭДа 84.11 державное управление загального характера. Государственное управление общего характера. Управление не подразумевает продажи. Никакой коммерческой деятельности. Какое деятельности. Какое-то, да, управление. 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 Бумаги. Составляйте, выдавайте справки, ведите отчеты. Да, кто родился, вот это да, все? регистрацию, все это, это это вы управляете. Но продавать что-то, решать что-то в селе, это должно быть на уровне общих собраний, это должно быть на уровне решения громады, поддержки громады. А для этого должен быть устав. И мы, да. в уставе, если мы в уставе доверили вести эту работу, допустим, тогда мы уже с решения громады не бы продавали. Но устава нет. На каком основании вы вообще что-то здесь решаете в плане имущество, в плане бюджета, в плане распоевки земель, понимаете, вот этот вопрос. А тем более, когда называются такие гектары, там по 400-300 по 300 гектаров передают они земель. Вот то, с чем мы столкнулись. На это а на, на, на Надо обращаться в вышестоящее уровень. Начиная с района... А, дело в том, что обращаясь в вышестоящие органы под названием э, Славянская Нет, районная... Нет, надо выше, переступать. Потому... Да. Начиная с района и кончая там еще с и санкт Переступать никак нельзя, потому что мы направлены сюда. Это надо сначала тут, потом в Славянске, потом в Донецк. Сразу одной шапкой писать. Славянск, Донецк, Киев. И сразу рассылать на все. Она все равно будет отсылать на... Конечно, будет отсылать. Я, когда судился, Таня, я тоже отсылал. Сразу на Славянск, потом на Донецк, потом на... Это знаешь, какая процедура? Хорошо. Это год А потом, после апелляции, да, уже вижу, что по второму кругу меня погнали. Я сразу сажусь и пишу, начиная от района сюда и кончая... Ну, и сразу, буквально в эту, три с половиной недели все решится. Скорее всего, уже государство на горячей линии чтобы решить, скорее всего. Ну, прежде чем, нет, прежде на горячую линию обращаться, надо что нибудь уведомить ну, все хотя не что... Мы еще хотим, сам документ сейчас не найдем, может быть, и не взяли с собой. К нам пришло письмо от Бондаренко лично. Подобное письмо уже вот было, но там было э, тоже на обращение, то есть мы давали, э, на наших комитетах мы собирались обозначали вопросы очень важные и составили на имя Бондаренко вот такое в такой форме поручения. Вот. И Геннадий отвез их лично, регистрационные номера э, в славянской э, администрации они были заверены. И вот буквально на днях нам пришел ответ, в котором было написано, что от Бондаренко ответ э, на ваши доручения, вот повидавляли, Еще... що номера доручений шесть доручений, они включены в один ответ вот как бы совместно, вот на ваши доручения поведомляем. Поведомляем что Славянская районная рада выступающие у правовідносинах, как юридичной особа публичного права діє на подставе Конституции Украины и Закона Украины про Примирительном самоврядування в Украине Дальше было написано, с публичной информацией, согласно закону Украины про доступ до публичной информации, можно его на сайте Славянской районной, Славянской районной Рады. Но указано в скобках не адрес сайта, а e-mail, почтовый ящик. То есть заведомо дана какая-то ложная информация. Вы заходите, пожалуйста, это наш сайт, там все вопросы про публичную информацию, но адреса сайта нету. И это все было подписано вот так же точно, здесь тоже Бондаренко. вот его. Да, мы это потом на видеокамеру отснимем, э, документы вот так вот ну, с приближением покажем, что это правда было. На самом деле, смотрите, вот такие поручения были посланы э, как лично, отвезены мной э, в, в, славянскую район, в Славянский районный совет. Во-первых, э, девочка-юрист Сейчас скажу, кто она такая. Митиленко. Митиленко Ирина Юрьевна. Митиленко Ирина Юрьевна. Заведующая юридическим сектором Славянского районного совета. Ну, это, как... это вот эта рыженькая девочка, которая приезжала сюда с и которая здесь сидела на информационном дне. Ее действия. Я стою перед секретарем. Я подаю вот такое вот заявление на имя, поручение, поручение на имя Бондаренко. Твоему начальнику, твоему шефу, вообще главе районного совета, я ложу, я примите секретарь, зарегистрируйте. Вот такой вот документы лежат. Эта девочка раз и читает. Она, а что? Подаешь? Субординация какая? Понимаете, я подаю начальнику, а ты юрист хватаешь и начинаешь. А что ты? Уважаемый, если я вам, я вам захочу подать лично вам юристу, я к вам напишу обращение и подам вам в руки, тогда вы завизируете но я подаю начальнику, а вы выхватываете, начинаете перечитывать информацию, которая идет для, для другого человека. Это уже было некорректно. И она начинает, а что тут, а что тут? Это не, это не принимай, секретарь, это не принимай. В такой-то форме не принимай. А какое основание? Какое основание не принимать? Я, мы, мы представители территориальной общины. Люди собрались, высказали свои вопросы. И причем, какие вопросы? Чего они боятся? Первый вопрос поручения. Вы знаете, что у нас в семье у Татьяны Малюты, там ее дочка, у них семь семеро детей. Многодетная семья, семь деток. И они уже долгого, долгое время пытаются добиться расширения жилищных условий, потому что при рождении пятого ребенка от государства идет бесплатное выделение жилья. То ли квартиры, то ли там сельского дома. А у них уже семеро детей. И мы как раз просим, Славянский районный совет, просим вас, доручаем вам, по Славянскому районному совету, подготовить в отношении этой семьи такую-то документацию и ускорить процесс вот законного решения по данной семье. Первое поручение. Второе поручение мы просили разобраться по школе. То, что вот как раз была продана вот эта майданская школа, законно, незаконно, потому что громада просит пересмотреть данную сумму, сумма не соответствует ну, как бы, рыночной стоимости данного здания. Хорошее поручение, хорошее поручение, разбирайтесь. Второе, третье поручение было связано с тем, что мы просили разобраться по учебникам. Вот, что учебникам в школе деткам не дают там, что автобус, не ходил с какого числа? С... В общем, первая неделя работы автобуса была связана с тем, что автобус, там, школьный автобус, не возил деток из-за отсутствия солярки. И вот мы просим разобраться. То есть, понимаете, живые вопросы, нормальные жизнедеятельные вопросы. Школу, не и вот это они нам на это дают ответ, вот, вот в такой форме. Идите на сайт, у которого Са нет, не Фактически нас, нас послали на три Пошли вы нами. на сайт. Идите вы нам на сайт. Раньше посылали на Х, а сейчас посылают на сайт. Как хотя бы сайт написали, какой сайт. На самом деле электронный... Это, это работа депутатов районного совета. Мы вам ставим конкретное поручение, конкретную просьбу. Разберитесь, примите меры. Они говорят, что мы работаем в юридической особой. И, и Идите вы на сайт. А какие действия? Что-то разобрать. То есть, фактически, это отписки. Так вот, таких отписок у нас уже, вот это весь стол, это одни отписки. Все, что мы сейчас видим с мая месяца, это все местные органы, Прилезнянский сельский совет, Славянская районная администрация, славянские районницы занимаются отписками. Чтобы не решать вот эти вопросы, они нашли для себя удобную форму. У них есть юристы, которые говорят, как это написать красиво, чтобы вроде бы как бы и по закону, и уйти от ответственности. И они пишут вот, вот такие красивые слова. Нам больше всего, конечно, для меня поразила реакция славянского района совета и администрации, когда они сюда приехали на информационный день. Во-первых, информационный день 20 августа состоялся по нашей инициативе. С чего все началось? когда провели мы собрание по инициации громады, по территориальной громаде, то есть мы сказали, что мы теперь разобрались в законах, мы теперь знаем Конституцию, мы знаем закон о местном самоуправлении, и мы видим, что мы должны работать по закону о местном самоуправлении. И по этому закону мы являемся территориальной громадой. Мы об этом заявили в своем решении, что люди знают теперь об этом, что мы теперь будем двигаться в этом направлении, что это право уже у нас в территориальной громаде никто не отнимет, потому что это подтверждено в Конституции. После этого, значит, это собрание было 4 августа по грамоте, после этого 8 августа приезжает сюда Вертелла, первый заместитель Бондаренко, с этой девочкой, с юристкой вот этой, и они начинают нас вот так хитро юлить, вроде бы не узнают наше мнение, а в то же самое время э, Вертелла спрашивает, а правильно, по закону, по закону, спрашивает юрист, она говорит, да, по закону, да, да по таким-то статьям, вот, многие там находились на этой, на этой встрече с Вертелла. И получается, он говорит, так у вас депутаты не работают, у вас все проблемы в селе в том, что не работают депутаты, не работают сельский совет. Светлана Николаевна, вы когда последний раз отчитывались? Я не отчитываюсь. Три года она не отчитывается. Голова совета должна отчитываться раз в полгода. Раз в полгода. Она, она говорит, что раз в год. Да хотя бы раз, раз в год отчитайтесь, но вы не отчитывались с момента. Как вы стали исполняющие обязанности головы, вы не отчитываете с 2011 года. Уже три года прошло, ни одного отчета. И поэтому, конечно, мы не видим работы. А мы-то им задаем вопросы, какие то покажите план развития села. Где план развития села? Как мы развиваемся? Этого нет. Мы это просим еще с мая месяца. Проведите такие-то вопросы да, по безопасности движения, по освещению. Ответы идут только такие. Либо там нет финансирования, либо нет денег, либо ставьте, сами себе. Ставьте, ставьте, ставьте лампочки. То есть понимаете, и вот мы, когда задаем Вердела эти вопросы, он говорит, хорошо, Светлана Николаевна, давайте проведем информационный день. Вернее, как не Светлана Николаевна, а к нам, а Светлана Николаевна поручает подготовить это все событие. Более того, было задание такое, чтобы к этому моменту депутаты провели отчеты о проведенной работе, чтобы по улицам всем были повешены э, ящички, чтобы люди могли обращаться. Потому что тот край села очень отдален. Э, от совета, им тяжело добираться туда, ну-ка, расстояние 5-7 километров. Люди могли бы как в ящике кидать свои заявления, раз в месяц эта информация изымается, опечатывается и все, все фиксируется потом, рассматривают депутаты, понимаете? Это было сделано в другой форме с этими информационными ящиками. И вот в итоге по данной, сессии, по данной встрече с Вертелло 20 числа назначается информационный день. Кто был на информационном дне, хорошо, кто, кто не был, значит, рассказываю. Треть зала, треть зала была занята работниками районной администрации. Фактически вот этот весь зал они заняли своими сотрудниками. Да, тут были представители служб, тут были представители каких-то э, подразделений, которые давали ответы нам. Но основной, на, основные как бы места были заняты просто теми людьми, которые, ну говорится, заняли места... Из-за чего люди не могли сюда зайти другие. Треть э, были прелеснянские, при треть были наши, майданские. И вот начинается информационный день. Фактически э, информация э, определенная прошла. Но вот сейчас, э, с 20 августа, прошло уже сколько? Уже больше месяца. Сегодня уже 29 сентября. А что изменилось после информационного дня? Сколько мы дали информации э, нашим представителям, нашим слугам народа? Те, которые должны решать. Э, интересы населения. А что изменилось? Первый ключевой вопрос, который меня как родителя беспокоит, это безопасность движения наших детей на момент движения по дороге к школе. А установке. меня интересует, темно везде, я не знаю, что Бандыш в Бандышево светится, город везде, везде в Катебриаре светится. А тут темно, я не знаю, даже страшно выразиться. Ну вот по свету, по дороге, вот после уже информационного дня удалось у Светланы Николаевны вытащить с большим таким боем э, документы. Вот она подавала в разные инстанции, естественно, что по нашим всем западам, но она составляла письма, она указывала, что мост аварийный, что нет освещения, что просто там разобраться, знаки поставить. То есть, ну, это, понимаете, это работа, я ей об этом лицо сказала, секретаря составить бумажку. Такие бумажки писала я от себя лично. Я звонила в кабинет министров и как бы мне ответы даже шли, у нее даже ответа нету, хотя здесь есть с мая месяца составленные. Если ты видишь, тебе с мая месяца не приходит ответ в течение месяца, чего ты сидишь? Ты дальше начинаешь всех телевидеть. Ну правильно, через это подожди, я по телевизору месяца-полтора еще назад слышала такое. По Донецкой области мэр... Губернатор Донецкой области. Губернатор Донецкой области. Заключил с кем-то, забыла, с кем такой договор. Вся Донецкая область, особенно села, все электрификации осветить. Осветить. Вот что, меня вот это вот добивает. Почему? А Почему? Они говорят одно, а делают совсем другое. Так все правильно. Значит, есть такой закон? Значит, есть. есть такой... Значит, выделены... Выделены... Цифры там кто-то вообще успевал услышать или сыры, а поесть-то цифры не учитывая, что вам просто задороговают. Где это все? Так вот, я ей говорила, что на самом деле, как секретарь, вы работу выполнили, а как ИО, председателя, работы нет никакой. Если Шевченко ездил даже в Киев, он даже к Тимошенко лично ездил, то простите тогда, куда ты съездила, как ты выбиваешь нам? Но опять же, те ответы, которые есть у меня по освещению, что все это идет из нашего бюджета. эти вопросы мы решаем на нашем местном уровне. Сколько лет мы будем решать? Я говорю, даже в месяц ставить по одной лампочке где-то, у нас уже процесс пошел. Даже в год ставить одну лампочку. Так они даже те лампочки, которые через счетчик подключены, те обрезали. У меня лично обрезали. Ну, смотрите, ну, самое как бы, печальное то, что на словах, вот такие красивые слова пишут, смотрите, Преснянская сельская рада Светлана Николаевна Сарабатка дает нам ответ. Питание и руху детей постоянно находится на контроле в сельской раде. Постоянно. Да постоянно я, за этим я постоянно ребенка за руку вожу в школу, в школьном автобусе. Это я постоянно. А что вы? Вы хотя бы раз вышли к сельскому автобусу, вы проконтролировали, вы хотя бы один знак поставили. Детки выходят и переходят дорогу, разметку даже не Уважаемые, купить банку краски, банку... вы нарисовать разметку не можете. Поставить предупредительный знак, внимание, дети, внимание, там, пешеходный переход, чтобы водители остановились. Учителя жалуются, когда учителя, которые едут с автобусом, они потом выходят и перекрывают дорогу. Они говорят, водители не останавливаются. Мы вот так вот выходим, вот так вот грудью на машину ложимся, они сигналят, проезжают, не пропускают детей. Это хорошо, водитель еще адекватный там по сигналу, а будет нестись там неисправная машина или там какой-то подвыпивший, то да он сметет там вместе с ним. Понимаете? И, и где тогда ваша постельная перспектива, постельная вот эта контроль? Мы, мы сейчас говорим о уровне безопасности жизни наших детей, нашего населения. И стариков наших, которые дороги тоже движутся. Да. И, даже не старики. Я сейчас не старуха стою сильно. Но и когда был ну, магазин, я, если могу, за ручку возьму пройду в магазин. А сейчас никто не знаю, куда надо бить. Там да она тоже время не можем. Так Так вот по магазину. Опять же, мы задали стране вопрос, почему вы допустили вы же здесь называете себя местным органом самоуправления. Ей за платить? Она мне не сказала. За а что? За цен, то, чтобы она все работала. А Больше где написано, Больше за что платят? Тогда она сказала, зачем мы платили, а мне не платят. Она так. Она она говорит, что она не успевает, она очень сильно устает, у нее слишком Но много работы. В кафе... Смотрите. Ну как я не это, это, это магазин не Это Тут в магазине и платят, которые открыли. Платят. И тут платы. Вы понимаете, даже на встрече с Бондаренко а, в, в сельской раде, он лично нам в кабинете сказал, говорит, вот эти элементарные вопросы, освещение, вы можете решать через дискотеки, потому что в дискотеки идут постоянно наличка. Она, говорит, у вас неконтролируемая. А что сейчас происходит? До этого эта наличка никогда не контролировалась. Куда шли эти деньги? На что они шли? Это же должен быть отчет. А здесь даже деньги собираются без квитанций, без талончиков да, каких-то. Какой же будет отчет? Я я я отчет. А берут опять по, по 5, по 5, по но, 5 но это все равно деньги, понимаете? Это, это один момент. А, а сейчас, когда они подключают клуб к свету, когда они тянут, соответственно, доход нашего села, нашей громады, не осуществляется. И это же тоже определенная зона ну, беспорядка у нас в селе, понимаете? Почему не едут и почему э, вот даже Татьяна Ивановна, как директор клуба, не везет документы, чтобы подключить свет? Что ей мешает? Татьяна Ивановна сказала, что она не директор клуба, что она библиотекарь. И не уборщица. Вот да. так, понимаете, Светлана Николаевна у нас не исполняющая дан, она всего лишь секретарь, поэтому с нее взятки гладкие. А так ну, а, вы... Татьяна Ивановна не директор клуба, она в библиотекарь, тоже ничего не отвечает за здание, а здание видите в плачевном состоянии. Что это? это Тогда о... почему например, Шот, на протяжении стольких лет не было у нас рейх, рейх, за клуба? Рейх, а... Когда Федоровна была тут, да, она тут всегда сидела, тут был порядок, да, все знают да, да. люди, что тут было, mm -hmm. тут было все четко. Ла, и, в клубе, да били, там, и, и все, все тут было. Есть Ну а теперь это, зарплату получать получать да. а, а, не получает. вот, Смотрите, Есть. что еще быстро так расскажу. Во-первых, вот этот процесс, многие из вас слышали такое, ну, мы ввели это понятие в обиход. Мы стали себя называть территориальной общиной, территориальной громадой. Многие бабушки, а что это вы придумали такое? Ничего мы не придумали. Все это, это, взято, все, все это взято из Конституции, все это взято из Закона самоуправления. Э, закон о самоуправлении с 1996 года. Принят... Э, не, подожди, да. 1996 -го года. А в 90